меня зовут Даша, я мадрих молодежного скаутского клуба Софинца Мерет. И сегодня я расскажу вам про костер-пушка, его плюсы, минусы и как его разводить. Костер-пушка разводится из больших бревен и используется преимущественно в зимнее время, потому что его удобно разводить, он долго горит и дает много тепла. Для начала нам нужно расчистить территорию, подготовить, обложить ее чем-то, что будет ограждать наше пламя. Мы кладем первое большое бревно, потом дальше сверху него таким образом мы кладем два последующих. И третье бревно кладем вот так. Чтобы развести костер, нам нужно сделать небольшой шалаш и развести его под бревнами. Таким образом шалаш даст огонь и загорится весь костер. Далее нужно будет постепенно пододвигать бревна. Это будет не сильно сложно сделать. И они будут прогорать, на этом костре удобно готовить пищу, сушить одежду, его можно использовать для обогрева ночью, но придется дежурить, потому что необходимо подвигать бревна. Однако делать это можно не сильно часто, если бревна будут достаточно толстыми.